Всем привет! Сегодня у нас 1 июля. Я сейчас хочу приготовить запеканку с гречкой. Вот я поставила гречку уже. Сейчас буду ставить режим и буду готовить. Вот. На улице у нас все зелено, красиво, тепло, красота. Ой, сколько там градусов. Больше 25, где-то 26-27, мне плохо отсюда видно. Вот, сегодня еще, кстати, Тёмочка у меня пошел первый раз в садик. Вот, месяц и весь июнь он отдыхал, сегодня вот в садик мы пошли. Так что вот, Алиночку сейчас усыпила, она у меня спит. Еще, кстати, хотела вам показать футболочку. Это купила моя мама. В общем, для Алиночки. Ей очень понравилась эта футболка. Она ее купила. И она мне, кстати, тоже очень нравится. Такая классная. Посмотрите, какой милейший жирафик. Судя по бантику, это девочка. Вот. Но она нам великовата. Ничего, но вырост. В общем, такая классная, яркая, летняя. Супер. Так, я пришла тут на кухню пробовать гречку. Такая запеканка, не знаю, насколько она удалась мне. Первый раз вообще делаю по рецепту одного канала. Вот, ну, я попробовала так-то до этого. На вкус вроде неплохо, так вкусненько. Посмотрим, как мои оценят домашние. Всем привет! У нас вечер. Но на улице еще светло. Вот, я снимаю это видео, не знаю, мини-влог, наверное, получится. Вот, но в основном я сейчас снимаю, чтобы показать вам чехол. Пришел с Китая, в общем, в таком мешочке пупырчатом. Там пупырка защищенная такая, не знаю, пленка, как назвать. В общем, я заказывала для папы вот такой чехольчик. Такой, как бы, книжка. Телефон у него, знаете, такой старенький, кнопочный, потому что он ничего не понимает сенсорных. Так что вот так вот. Тут у него такие будут отделы под карточки. Тут тоже такой кармашек есть. Вот. И вот здесь вот брак или что. Здесь как-то плохо. В общем, здесь как-то плохо приклеено. В общем, нужно будет самим еще доклеить. Ну, а так, в принципе, оно и не должно до конца быть приклеено. Ну, хотя бы как-то вот так вот, что ли. Ну, оно прям больше, вот, видите. Так что сегодня это все подклеим. И, наконец-то, у папы телефон будет в нормальном чехле. Я не знаю, насколько он удобен. Ну, это самое лучшее, что было на Алиэкспрессе. А в наших магазинах мы ничего не нашли. Кстати, вот застежечка вот на магнитике. Папа мне очень-очень обрадовался, то, что наконец-то пришел чехол. Потому что он ходит либо без чехла, либо с страшным чехлом. Ну, там вообще просто обдергайка такая, знаете. В общем, вот не знаю, сколько этот ему послужит. Главное, знаете, чтобы пыль не попадала, хоть немного был защищен. Всем привет! Сегодня у нас 7 июля. И я сейчас хочу вам показать, чем я занимаюсь. Вот такой вот цветочек у меня. Он у меня сделан уже давно. И я сейчас хочу еще несколько сделать. Ну, не именно вот сейчас. Это я вот начала. И в течение дня вот хочу несколько сделать. В общем, дети завтра подарят у меня бабушке на юбилей такие вот цветочки. Я думаю, приятно будет. Вот. С
своими руками, как бы интересные такие. Хочу сделать вот просто вот такие вот желтые, без вот этого оранжевого. Вот один такой можно оформить красиво тоже и подарить. Еще хочу сделать открыточку. Ну, это у меня в планах. В общем, то вот, что я вам хотела показать. А сейчас мне нужно идти на кухню и готовить. Такие вот еще у меня трубочки. Они у меня, кстати, получились разного размера. Ну, их можно подрезать. Вот. Ладно, побежала я готовить. Алиночка у меня спит. У меня еще сегодня в планах сходить к нам в дом, сделать там обзорчик, потому что там привезли двери. Еще я не снимала, там потолки натяжные и лампочки сделали. В общем, все вам покажу. Мы пришли с Алиной в дом, ну, в наш огород. Вот. Я иду вон туда, вон к тем веревкам. В общем, я тут буду сейчас развешивать. Вот у меня сумка тут. Прищепки. Буду развешивать белье. Ой, вот мама у меня с Алиной пока там веники вяжет. Вот, и я тут буду развешивать. А папа у меня там вот в кустах где-то там косит траву. А я сейчас буду развешивать. Все, развесила белье. Теперь идем. Тут еще Даня вон пришел, да, Даня? Все, висит, сохнет. Идем сейчас за Алиночкой и в дом пойдем. Кстати, вот сейчас мимо как раз иду. Вот тут вот у нас такая будет типа канализация. Выгребная яма, или как она правильно называется. В общем, Ваня с папой тут заливали. Вот это вот дно они все залили. И вот здесь тоже будет все заливать. Все, идем. Идем, идем. Иду! Иду, иду. Она хочет топ-топ. Мама тут березовые веники вяжет. Береза же это? Да. Топ-топ Алина хочет. Топ-топ. А вот растягиваться и топ-топ надо. Ты, Алина, гулять хочешь? Топать? Конечно, ну, пока проходит она. Вот сейчас вон Крузятина, наша собака, собачатина. Крузика, привет! Алина, к собачке пойдем? Тёп-тёп. Ой. Мы пришли в дом, Алина тут у меня плачет. Сейчас пока вроде отвлеклась. Даню ищем. Даня будет Алину, в общем, развлекать. Где Даня? Ищи Даню. Алина, где Даня? Так, тут у нас зал. Это у нас тут линолеум лежит. Я уже вроде его показывала. Не помню. Вот тут рисуночек. Такой вот он серенький. Не знаю, там видно вам, нет? Вот он. Вот он такой вот. Тут больше видно. Так, тут его нет, никак не размотать. Так что уж потом покажу поближе. Двери пойдем смотреть. Вот двери привезли. 3 двери. В ванную комнату будет дверь. И на 2-й этаж. В нашу комнату и в Тёмину детскую. Вот такие вот двери. Такие, знаете, серенькие, с коричневым смотрятся. Ну, я, если честно, еще хотела белее, но, в принципе, и эти меня устраивают. Симпатичные такие светлые двери. И тут они идут с этим, со стеклом. Вот. Запечатанные еще. Аня там. Там, кстати, у нас уже стоит этот датчик движения. Уже свет. В общем, поднимаешься, и свет включается. Вот, так что не нужно будет свет включать. Ну что, пойдемте наверх. Все, поднялись наверх. Я Алину поднимала, потом не снимала. Тяжело подниматься. Так, фокус, фокус. Тру-ля-ля, блин. Во. Все, вон там бетон. Светильник вот мама тут наклеила. Потолки.
Эти вот плафончики установлены уже. Так, тут дверь пластиковая стоит. В это будет... Ой, кладовка тут у нас будет. Ну, это, соответственно, все потом уберется, пленочка. Так что вот. Тут решили, что будет пластиковая у нас дверь, как кладовка. Так, идем дальше. Алина, Тёма, пойдемте. Ой, Даня, я уже все запуталась. Даня, пойдем. Так, здесь Тёмина комната. И тут у нас натяжной потолок. Вот такие вот лампочки. Светильники, как их назвать, не знаю. Вот. Да. Это нельзя брать. Что, кто кричит? Что случилось? Даня, отдай ты ей, пусть она играет. Так, ладно, я выключу, тут что-то как-то все запрыгало. Так вот. Вот, ну, в общем, вот такой обычный беленький потолок. И, кстати, уже сделали гардину. Вот она. Гардина. Ну, фокус. Вот. Прям получилось впритык. Не знаю. В общем, как-то так. И мама тут плинтуса уже наклеила. Потолочные. В общем-то, вот. Такая вот комнатка. Тут больше ничего такого новенького нет. Все, пойдемте в другую комнату, ребята. Алина, где Даня? Где Даня? Ищи Даню, Даня спрятался. Ну-ка, беги скорее к нему. Так, и заходим в нашу комнату, спальню. Здесь тоже вот потолок натяжной. Если кому интересно, то, наверное, попозже, наверное, в видео скажу, сколько что обошлось. По-моему, 44 тысячи за 3 потолка. Еще кухня, я забыла вам кухню показать внизу. Тоже там натяжные потолки. Так, и здесь вот эти, как они, гардины тоже. Гардина делали. Уже все сделано. Вот так вот. Доча! Ты где? Блин, я испугалась. Пошли Даню искать. Где Даня? Там бубух. Там не ходи. Пойдем. Где Данечка? А, здесь вот, смотрите, вот такой вот плинтус тоже красивый. Он очень подходит к гардине. Она тоже с таким серебристым рисуночком. Вот, я думаю, класс вообще. Вот гардина, не знаю, помните, нет, я показывала в каком-то круге. В общем, вот, все подходит. Тут плинтуса будут. Потом это все делается. Еще у нас тут линолеум будет стелиться. За окном у меня вон там папа травку косит. Смотреть или не надо, да? И вот моя скраповая комната. Даня спрятался. Тут я, по-моему, показывала этот потолок. Уже тоже все готово. В общем-то, вот такие вот у нас дела. Еще у нас есть эти... Молодец. Еще у нас эти ручки. Где же ручки-то? Вот, они здесь. Надо спрашивать у родителей, где ручки. Это... Тут были эти светильники, вот эти вот маленькие. Эти. Тут коробочки остались. Плинтуса еще стоят. В общем, очень-очень много работы. Пойдем, сейчас пойдем, Даня. Я жду вас на улице. Сейчас пойдем гулять, прогуляемся. Да, дочь? Да. Гулять пойдем? Убежал Даня? Ой, вот Тёма уже прибежал сюда. Он там во дворе у нас гулял, где у нас дом. Футбол играют ребята. Ладно. Доча, кака, не бери в рот каку. Все, пойдем.
Пойдем за Данечкой, пойдем? Задание пойдем? Надо свет выключить. Все так могут. Давай еще. Может, не все? Еще раз на пузике. Да, да. А ты можешь сильно? А, нет. Что не стоит. Черепашка ниндзя без ног и без рук. Поэтому у нее колеса. А теперь на ноге. Только кого-то покажи. А, ты можешь повернуть как-то? Можешь? Вот так, поехали. Ты можешь? А ты такой-то будет. О, так, что нормально? Молодец. Еще бы музычку добавить. Давай еще раз. Мы уже дома. Я сделала салат. И не знаю, чем заправить, или маслом, или сметаной. Мы то и то любим. Вот. И тут я приготовила макароны. А здесь, в общем, кабачки с картофелем. И сверху, не знаю, вкусно, невкусно. Попробуем. Ну все. Всем желаю приятного аппетита. Привет. У нас сегодня 8 июля. Я вчера не закончила влог, не пожелала вам спокойной ночи и пока-пока. Так что сегодня продолжение такое. В общем, у нас прошел дождик прям с градом. Вот. Уже подсыхает дорога. Вот, а я сейчас готовлю, в общем, тесто, смесь такую, да, для оладушек из кабачков. По рецепту Сашеньки. Этот рецепт я оставлю в описании, внизу в инфобоксе, так что переходите, смотрите. Буду пробовать тоже этот рецептик первый раз. Так что посмотрим, что у меня получится. Я сюда добавила лук, 2 яйца. Также здесь кабачок потерла. И сейчас мне надо 2 столовые ложки муки. В общем, вот. В общем, вот такая вот у меня получилась смесь. И сейчас я думаю, надо покушать, а потом сразу же, как покушаю, буду выпекать оладушки. У меня еще часик есть, а потом мне нужно будет собираться в садик за Тёмой. Алиночка у меня уже кушает. Да, дочь? Вот так вот, молодец. И там вот тоже моя тарелочка. У меня там салатик и картошка вчерашняя. Алине макарошки-рожки, она их очень любит. Тёма тоже любит. Как доча кушает? Молодец, как большая за столом. Умничка. В общем, вот. Кстати, я не сказала про соль. Я еще посолила. Вот. Всем приятного аппетита. В общем, сделала я, значит, вот такой вот подарочек. Тут такие, значит, цветочки получились у меня. Такие они, не знаю, не очень, мне кажется. Вот, ну и эта баночка из-под кофе оформлена как вазочка. Вот
Так, бантик завязала, цветочек приклеила. Вот так вот это все дело. Племянник Даня пойдет сейчас дарить это бабушке. Вот. Доча пришла. Еще он подписывает сейчас открыточку. Я тоже ее только что вот сделала. Сейчас покажу, он ее подпишет, и я вам покажу. В общем, вот такая открыточка. Я тут своей рукой написала: любимой бабушке в юбилей 90 лет. Бабушка, поздравляю тебя с юбилеем. Мы, в общем, на стадионе. Доча у меня идет. Иду, доча. Вышли погулять. Там вон Даня едет на велике. И Тёма куда-то убежал. Не вижу его. Даня, а куда Тёма убежал? Что? Куда Тёма убежал? Ну, как-то. Да? То его не вижу. Ну, там он. А Алина тебе говорит привет? Ой! Алиночка! Алиночка упала. Нет, Как? Боба тебе, да, Алин? Не Боба. Мама. А. Гуляешь, колясочку катишь? Иди. Даня едет. Не бегай, упадешь. Иди тихонечко. Тёп-тёп. Алина? Тёмка, ты что изображаешь? Тёма, ты что тут изображаешь? Ничего не изображу. Что не изображаешь? Не хочу стать качкой. Угу.